Для... Силиконовая лента От холодильной камеры И вот такие у нас вышел шкребок Будет в воздухе вот такой Вот так он будет лаж... лягать И вот так будет тянуться Будем пробовать У него не много Вот там где мы доставали То все почистили с крыши сверху Одной рукой Трохи неудобно, незручно Но смысл понятен Снизу идет силиконовая а В вот, итоге, знаете, на морозильных камерах и такая лента, где-то 3 сантиметра она торчит ниже за эту доску, а там 8 метров, но ну никак, и оно рыхлое, и вот только трошки и надо, и столько пропадает энергии. Пробуем сначала здесь внизу, як она и теперь. О! Ох ты, ну, а ты да. Отлично. Борется с весом. Так, чуть-чуть надо выше и правише. Ой-ой-ой. А ветром уже свое дело сделает ветер. Раздувает. Алло и так разрядили, оно уже все потекло. Солнышко топит. А до этого вообще не капало. Оно было просто покрыто, нечему было А Так, взлетаем другий раз. Оп, она хорошо, да? Еще раз там надо. Болтает его от дисбаланса. Все и пропеллерами помогает раздувать. Против того, что было, и сейчас есть. И все, сейчас оно уже потекло. До этого оно не текло, потому что все черная поверхность не нагревалась из-за того, что была накрыта белой пеленой. А сейчас оно вот это все будет плыстым. Поддунемся даже завтра, чтобы было стекло. Потому что Бо оно уже так стоит, может тиждень и ничего здесь не расставало, там где не доставало. А на далее, я кажу, мы что-то придумаем, чтобы все это... Вот здесь никак не почистишь, видите, там 8 метров, майже 10. Туда никак не залезти. Может, у вас есть какая-то идея? Пишите в комментариях, как можно еще иным способом это все почистить.